Как быстро приготовить плавленый сыр в микроволновке? Берем 120 грамм домашнего творога, 10 грамм сливочного масла, растапливаем на 2 минуты в микроволновке и получаем вкуснющий плавленый сырок. Как жвачка, честное слово. Сливочное масло, кстати, можно не класть, проверено. На тот случай, если вам надоели сырники, ленивые вареники, запеканка и просто творог.